Почему мы храпим? Храп возникает, когда мышцы горла слишком расслаблены. Дыхание вызывает вибрацию язычка и мягкого неба. Как использовать храпсон? Впрысните 4 раза в каждый носовой ход. Важно! Вы должны почувствовать попадание вещества в горло. Храпсон увлажняет и смягчает слизистые оболочки горла, тем самым увеличивает эластичность и упругость мышц горла. Дыхание становится легким, и храп прекращается. Клинически испытан. Меньше храпи, лучше спи. Храпсон. Меньше храпи, лучше спи. Храпсон.